Так, всем доброе утро. Пока дошел, пока натянул антенну, начался сильный снегопад, хотя я выходил. Было солнышко, ясное небо. Да, такая погода на Балтийском побережье. Антенну натянул, построил резонанс немного. Так, что у нас здесь вышло? То есть везде, где нужно, КСВ не больше, чем 1,3. То есть, как видно, 1,1, 1, 2,5, 1,1. На QRP участках телеграфных. Нравятся мне эти сити-виндом. То есть из всех моих 5 Entwit Half-Wave, скажем так, повторюсь, ни разу не было, чтобы у меня на всех 4 диапазонах был резонанс меньше 2. Коплер последний компактный приблизился к этому, но там 2,5. Подожду немножко, пока снегопад закончится. Может прояснится небо. И что? Попью чая, поработаю в эфире. До связи. Sierra Papa 2, Romeo Mike Stroke Portable. Sierra Papa 2, Romeo Mike Stroke Portable. Okay, Sierra Papa 2, Romeo Mike, Stroke Portable. You are 5'9", 5'9". My name is Pasquale, and I'm living in the QTH from Belgium, Canada. Пока-пока. Всего доброго. Всего доброго, до свидания. Станция Дробь-Поле. Станция Дробь-Поле. Сергей Павел 2, Роман Михаил Дробь-Поле. К сожалению, сейчас мы принимаем. Буду собираться. Поработал сегодня на 20-ке и 40-ке, используя свою любимую антенну сити-виндом. На 10-ке никого не нашел на 10 метрах. Так, что еще? Погода своеобразная, снегопад, метель. Уже немножко подстыл. Попью чая, соберу антенну и буду выдвигаться. Так себе удовольствие работать без тента или какой-нибудь палатки. Поэтому не буду задерживаться. Буду уже выдвигаться. До связи.